Солнышко уже вышло. Сегодня немножко опоздали на восход солнца. Сейчас посмотрим, сколько там рыбачков. Погода нормальная. Главное, чтобы место было. Лодки стоят. Так, раз, два, двое сидит. 3, 4. Начало 8 и не гуру. Восемь спиннингов стоит. И все молчат. Восточный ветер, вот это плохо, конечно.
погодочка. Поднялся, блин, и все. Все разбежались. Чуть не ушел, отцепился сам, козел.
ляпота. Так, проклюнулась после 11 в основном, до 11 плохо. Ребята разошлись. Вот наш уловчик. Подлещик. Ну, это уже хороший. Карасик. Еще один подлещик. Еще подлещик. Еще маленький. Коробчук. Вот так. Так. И караси, да? Маленький. Угу. Маленький. Классно.
Да, живой еще. Да. Карасик. Ух. Папа, зачем ты бросаешь? Он потом умрет. Не умрет, не умрет. Как-то так, в общем. Это чуть-чуть подеду.